Чем он, сука, дышит? Откуда столько гонора в сраном вдохе? Мразь, это он так храпит? Как-то раз мне случилось пожить в хостеле. Я делил комнату с одним парнем. Первый день в столице. Квартира на 7 с одним туалетом. Кухня пользуется спросом, зовет и манит. Здесь ты становишься собой. Соседи идеальны. Их нет. Они спят, работают, молчат. И куда пропала вода? Мы приехали вместе, и вот я здесь, а ее нет. Ладно. Соседи прекрасны. Никакого мяса, вина и так далее. Ходят по воде с закрытыми глазами. Но при чем тут Саня? Простите его. Одесса в крови. Чрезвычайная доза. Он ест. В нашей комнате все становится общим. Одеколон, шампунь, расческа. Вижу, пользуюсь. Так живет Саня. Он без договора, так, посуточно снимает. И он неуязвим. Спит громко, говорит редко, щелкает телефоном, сморкается и кашляет с первых дней. Он мой сосед. Мы делим комнату на 2. И он ругает меня за утренний зев. И просит быть потише. Наступает ночь. Город засыпает. В 1,5 метрах от меня на своей кровати спит Саня, и я его ненавижу. Он поздно пришел, сразу лег и вырубился. Санек дышит вслух. Он весь свистит и причмокивает, как мразь. Абсолютное безразличие, тяжелый характер, бестолковые беруши, которые сам же и перекрикивает. Потом кашляет, уничтожая носоглотку, и все же продолжает дышать. Его бы задушить, он прекратит бренную скрипучую жизнь без повода и смысла. Угостить его всем говном одновременно и пнуть с лестницы. Или с 9-го этажа, в раскрытое настежь окно. 4 раза. Я готов подождать, проснуться и избавить его от бессмысленных мучений. Проклятие без повода и смысла. Иди к черту, Санек. Чем он, сука, дышит? Откуда столько гонора в сраном вдохе? Мразь, это он так храпит? Пусть выдыхается, сохнет. Потом идет к окну и прыгает с разбега. 3 подхода по 15 раз. В берушах, чтоб не отвлекаться. Он вдыхает своей тупорылой харей под купол пустой башки. Там сквозняк. От затылка до подбородка. Внутри и снаружи. В его котле всегда будет звучать шепот чужого дыхания, раздирающий сон и вынимающий душу.